Всем доброго. Года. Братья и сестры, хочу задать вопрос. У вас сейчас спокойное состояние? Есть ли у вас мир внутри вас? На душе мир спокойного? Хорошо, хочу следующий вопрос задать. А бывают ли ситуации, когда ваш мир внутренний, он может пошатнуться? Бывают ли такие ситуации, когда вы можете потерять этот мир внутри себя? Бывает такое, да? когда из-за какой-то ситуации пропадает вот это ваше внутреннее спокойство, да? И вы уже начинаете думать о той или иной ситуации, которая произошла, да, то есть вы уже неспокойны, у вас только мысли об одном, об этой ситуации. И, и хотел бы задать вопрос, что является причиной того, что вы теряете это внутреннее умиротворение или мир? Что является причиной? Что можно сказать, забирает ваш мир? Обстоятельства. Внешние обстоятельства. А что это может быть? Конфликты. Конфликты с людьми, да? Что еще? Скажите, пожалуйста, когда у вас такая ситуация, когда вам страшно становится, вы теряете мир, да. который у вас внутри, который у вас в сердце? Или когда вы переживаете о чем-то очень серьезном? Там переживаете, возможно, у подростков это экзамены какие-то, да? Вы теряете мир внутри себя? Да. Хорошо, то есть можно сказать, что это... Это вопрос такой актуальный, да? То есть мир, в сердце — это очень актуально. Это то, с чем мы сталкиваемся, возможно, каждый день, да, в нашей жизни. Я знаю, что многие из-за каких-то конфликтов или проблем, или страхов, они ищут этого спокойствия, некоторые находят его где-то далеко от людей, да? Там, где спокойно, где мир с природой можно найти, да? И в буддизме это называется шаматха. Я думаю, многие не слышали это слово, я тоже вчера только узнал И оно означает, когда люди уходят куда-то далеко, где-то уединение с природой ищут, они медитируют и пытаются найти это спокойствие. Вот, смотрите, да? Человек сидит, он пытается обрести этот мир, да? Но сегодня я хочу говорить о том мире, который мы можем получить путем не того, что мы уедем куда-то, потеряем связь с людьми. Я думаю, что не все могут это сделать просто уединиться от людей, да? Но я хочу сегодня говорить о том мире, который мы можем получить сегодня здесь. Я хочу говорить сегодня о мире Божьем. Моя тема будет называться «Мир Божий». И первый вопрос, что такое мир Божий? Послание филиппийцам, первая глава, первый и второй стих. Апостол Павел пишет в церкви в Филиппах и говорит такие слова. Павел и Тимофей, рабы иисуса христа всем святым во христе иисусе находящимся в филиппах с епископами и диаконами благодать вам и мир от бога отца нашего и господа иисуса христа и первый вопрос кто же является источником этого мира написано что мир от кого от бога отца нашего и господа иисуса христа это мир который может дать только кто только бог может дать да он является источником этого мира. И хочу прочитать вам определение, что же такое мир Божий. Это состояние души, спокойствие и умиротворение вне зависимости от обстоятельств. Согласны с этим выражением? Mm -hmm. То есть, когда вы имеете мир внутри себя, даже несмотря на то, что происходит вокруг вас. Братья и сестры, хотели бы вы иметь такое состояние души? Mm -hmm. Этот мир Божий, когда вокруг вас, возможно, ураган какой-то, да, какие-то переживания, какие-то трудности, а у вас на душе спокойно, у вас на душе все легко и нормально. И второй момент, это я хотел бы рассмотреть, как же приобрести этот Божий мир. Хочу прочитать из того же послания филиппийцам, это 4 глава, с 5 по 7 стих. Написано такие слова, что «Кротость ваша да будет известна всем человекам, Господь близко не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прошении с благодарением открывайте свои желания перед Богом. И мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. И первое, это, о чем идет речь, это о кротости. Кто знает, что такое кротость? Это смирение, да? В словаре слово кротость, означает, это снисходительный, уступчивый или тихий. И еще можно сказать, что это тот, кто не настаивает на своем или на букве закона не настаивает. Написано, что кротость да будет известна всем людям. Не только то, что вы там э, дома, я кроткий, я хороший, то есть снисходительный к своим детям. Или я тихий, то есть не лезу в конфликт с своей женой, да? А потом, когда выходит этот человек на улицу, все сразу у него начинается. Он может нагрубить первого, может, попавшемуся человеку, потому что ему на ногу наступили. Или наоборот, когда я дома могу быть агрессивным, заносчивым. Да, а когда выхожу на улицу, то это становлюсь просто божий одуванчик. Как вы видели таких людей? Когда у него все нормально, он всем уступает, все терпит, всех любит. Да? написано, что кротость да будет известна всем людям. То есть иметь этот характер везде и где бы вы ни находились. И это первый шаг к Божьему миру. Можно сказать, что противоположное слово кротости – это конфликтный человек. Да? Братья, сестры, скажите, когда вы конфликтный человек, у вас часто мир будет в сердце? Когда вы ищете с кем бы поконфликтовать, с кем бы поспориться, да? часто у вас будет этот мир в сердце? Я думаю, что не часто, потому что вы буквально в первом же конфликте его потеряли. Хорошо. И следующий стих, это Филиппийцам 4.6 написано, что не заботьтесь ни о чем. Всегда в молитве и прошении с благодарением. Открывайте свои желания перед Богом. Я сразу скажу, что люди, когда читают этот текст, они сразу говорят, что как же мне не заботиться ни о чем? Если у меня есть много забот своих, которые я должен делать, да, это... У меня есть дети, которых нужно одеть, есть семья, которую нужно покормить, у меня есть огород, который нужно перекопать и что-то туда посадить. Согласны с этим? И много-много другого. И речь здесь не идет о том, что нужно это все бросить и оставить. Слово забота в данном контексте оно означает, что это тревога или беспокойство, которое отвлекает от других дел. То есть это не то, что я... Мне не нужно делать. Это та тревога и то беспокойство, которое может отвлекать меня от других дел. Это такие переживания или тревоги, из-за которых мы можем терять мир внутри себя. И у каждого по-разному, у каждого свои заботы. Это может быть отсутствие работы. Да? Для мужчин это больше, наверное, касается. В какую школу отдать своих детей, чтобы они получили хорошее образование или смотря новости, что же будет завтра, останусь ли я вообще жив завтра, будет ли вообще завтра. Потом цены поднялись, как я буду покупать там тот любимый йогурт, который я люблю, да? Чем мне платить за квартиру? Актуальные вопросы? Вы задаете себе такие вопросы? Я думаю, что да. И эти переживания, они естественны, потому что они есть у каждого человека. И эти заботы, они могут украсть мир у нас в душе. Помню момент в своей жизни, когда мы с женой купили квартиру. Я понимаю, что там это полностью голая квартира. И там, я знаю, что нужно много финансов, нужно много сил, нужно много времени. И я скажу, что первое время я только думал о том, как я буду это делать. Кто будет это делать, где мне брать деньги, чтобы это делать. Как сделать это, чтобы было красиво. Я скажу, что я потерял мир в этом плане. Я думал только об этом. Я ни о чем другом не мог думать, потому что у меня в холле была только одна квартира. Я скажу, что я постоянно просил у Бога, чтобы Он дал мне этот мир, потому что я понимаю, что только Бог может помочь этой ситуации. Я скажу, что Бог дал свой мир, и эти переживания ушли, возможно, на какой-то второй план в моей жизни. Но не так давно я разговаривал с человеком, который должен делать нам кухню, и он просто назвал мне цену, и все, мой мир опять начал немножко падать. Мой мир рухнул внутри меня. Братья и сестры, ну все нормально, Бог помогает в этом плане тоже. Но написано, что «Но всегда в молитве и прошении с благодарением открывайте свои желания перед Богом». Как я могу открывать эти желания перед Богом, братья и сестры? В молитве, да. И написано, что в молитве то есть обращаться к Богу и иметь с Ним разговор, иметь это общение с Богом. И написано еще и прошение с благодарением. То есть просить, молить Бога о вашем переживании или заботе и делать это с благодарностью. Братья и сестры, скажите, как это я могу делать с благодарностью, если я только у Бога прошу? Если я только начинаю просить, и Бог мне еще не ответил, как я могу благодарить за это? Я вам скажу, что благодарить можно не только тогда, когда вы что-то ждете, а благодарить Бога за то, что Он уже вам дал в этой жизни, за то, что Он отвечает вам на ваши молитвы. Просто мы люди, мы способны забывать это все. Мы постоянно думаем только о том, что Бог не должен. Да? А не то, что вы должны тоже поблагодарить Бога за то, что Он вам дает в этой жизни. И хочу задать вопрос: благодарим ли мы сегодня Бога за то, что Он нам уже дал? Какие чудеса Он уже в нашей жизни делал? Я уверен, что чудес немало. Только надо научиться их увидеть. И за то, что Бог отвечает на ваши предыдущие молитвы. Или мы только молимся для того, чтобы получить что-то от Него. А молимся ли мы, чтобы поблагодарить Бога? Братья и сестры, скажу, что нужно быть благодарным Богу за, за все, что Он нам дает. Потому что это один из шагов для того, чтобы обрести мир Божий в сердце. Это благодарное сердце, которое сфокусировано не только на своих нуждах, но и на благодарность. И седьмой стих говорит дальше, что «И мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе и Иисусе». Написано, что «Мир Божий, который превыше всякого ума». То есть наш человеческий ум, он не может понять этого. Его невозможно понять или объяснить. И в это следует только поверить, братья и сестры. И написано, что мир Божий соблюдет сердца ваши. Слово соблюдет, это значит, что он будет сторожить или стеречь от чего-то. Или это слово еще означает чувство безопасности. То есть Божий мир, он будет охранять ваше сердце от различных тревог и забот. Это классно? Когда Бог будет хранить ваши мысли, будет хранить вас от тех тревог, которые вас тревожат. Бог может дать это спокойствие и умиротворение для вашей души и вашего сердца. Хочу рассмотреть еще один пример из Библии об одном человеке, который из-за страха потерял мир в своем сердце, но ему получилось обрести спокойствие и мир в своем сердце. И Бог ему дал этот мир. Эта история записана во 2 Паралипоменон, 20 глава, с 1 по 4 стих. Написано такие слова. «После сего Мавитяне и Аманитяне, с ними некоторые из страны Маанитской, пошли войной на Иосафата. Иосафат это царь Израиля. И пришли и донесли Иосафату, говоря, идет на тебя множество великое из-за моря от Сирии, и вот они в Кацацион то есть в Энгеде. И убоялся Иосафат, и обратил лицо свое взыскать Господа, и объявил пост по всей Иудеи. И собрались иудеи просить помощи у Господа, из всех городов иудиных пришли они умолять Господа. Братья и сестры, такая картина сложилась, когда на царя израильского, на сам Израиль, собралось очень большое множество войск, которое шло против них. Написано, что это было множество великое. Это количество, которое, можно сказать, обнадеживает тебя, да? То есть все, у тебя шансов уже нет. Если царю уже донесли, что на тебя идет множество великое, я думаю, что Царь подумал, ну все, шансов у нас уже нет. Надо что-то делать в этом плане. То есть несколько народов собрались, чтобы напасть на сам Израиль. И написано, что царь Израиля и Асафат, он убоялся. Братья и сестры, вы боитесь, когда вам угрожает какая-то опасность, может опасность в вашей жизни, встает вам страшно? Вы в таких моментах теряете мир какой-то внутри себя? вы начинаете думать о том, да, об этом переживании, об этом страхе, что может с вами произойти и ваш мир, он внутри вас, он исчезает просто и большинство людей, они пытаются решить вопрос с помощью каких-то своих связей, возможно, да, возможно, с, с, с помощью каких-то влиятельных людей, которых у них есть сразу мы заходим в телефон и смотрим, кто бы повлиятельный бы мог помочь, да но... я помню, когда в подростковом возрасте Происходили какие-то стычки среди парней на улице, то вопрос стоял не в том, э, пойду ли я туда, а со скрытиями людьми пойду я туда, на ту, э, на ту встречу, можно сказать, на стрелку такую. И сколько друзей у меня есть, что я, кому я могу позвонить, чтобы пригласить их с собой, чтобы мне было уверенно да, на этой встрече друзей. Да. Братья и сестры, а подумайте, пожалуйста, кому вы прибегаете, когда вам страшно? И где вы пытаетесь найти этот мир, где вы пытаетесь успокоиться? Возможно, в каких-то своих знакомых, да, возможно, в своей заначке какой-то дома. Может, она вас, душу вашу греет, да, дает вам такой мир, успокоение. Или вы все-таки прибегаете к Богу. Но я хочу обратить внимание, куда обращается сам царь асафан, когда ему грозит опасность, когда кажется, что выхода уже нет. Второе Паралипоменон, 3-4 стих говорит, что «И убоялся царь Иосафат, и обратил лицо свое взыскать Господа, и объявил пост по всей Иудеи, и собрались иудеи просить помощи у Господа. И из всех городов иудейных пришли они умолять Господа». Первое, это то, что он сделал, это обратил свое лицо, чтобы искать Бога. То есть он не начал искать какие-то помощи, да, возможно, каких-то других стран. Он не начал отправлять своих послов куда-то в другие страны, чтобы заручиться поддержкой. Написано, что он обратил свое лицо, чтобы искать Бога, потому что он знал, что Бог, он является источником мира. И второе, что он сделал, это объявил пост по всей Иудее. Когда человек постится, он проявляет таким образом смирение перед Богом. Согласны, что он не кушает, он молится в это время, не настаивает на своем, можно сказать, это скротостью, у него был кроткий характер. И Иосифат собрал народ и начал молиться к Богу. Он принес эту нужду, это переживание перед Богом. И в молитве Иосифат просит защитить его народ от врага. И говорит такие слова. 20 глава, 12 стих. «Боже наш, Ты суди их, ибо нет в нас силы против множества всего великого, пришедшего на нас, и мы не знаем, что делать, но к Тебе очи наши». И понимает, что его войско, оно не может справиться с тем войском, которое идет против них. Но он также и понимает, что кто может это сделать, кто может помочь в этой ситуации, кто может избавить Израиль от руки врага. И Бог услышал эту молитву и дал ответ на нее. И написано дальше, что один человек под именем Иозил, на которого сошел Дух Святой, он получил ответ от Бога на эту молитву, чтобы Бог избавил Израиль от врага. И 14-15 стих мы читаем, что «Тогда на Иозиила, сына Захарии, сына Ванеи, сына Иила, сына Матфании, Левита и сынов Асафовых, Господь, сошел Дух Господень среди собрания, и сказал он, слушайте все иудеи и жители Иерусалима, и царь Иосафат. Так говорит Господь к вам, не бойтесь и не ужасайтесь множества всего великого, ибо не ваша война, а Божья. Братья и сестры, посмотрите просто, как красиво Бог отвечает на эту нужду, на эту молитву Иосафата за свой народ. Написано, что не бойтесь и не ужасайтесь множество всего великого, ибо не ваша война будет, а чья? Бог будет воевать за вас. Когда человек ищет Бога, обращается к Нему в молитве за помощью со смиренным сердцем, с этой кротостью, то Бог вступается и приходит на помощь такому человеку даже если это возможно, что-то невозможно, да, в наших глазах, казалось бы. Там идет такое множество, а что я там со своей армией смогу сделать? Как я могу противостоять этому? И Бог дает повеление, чтобы они шли навстречу вражескому народу и прославляли имя Божье. Братья и сестры, как вы думаете, это логическое какое-то умозаключение было? Идти навстречу с таким небольшим количеством воинов, да, если можно было бы сидеть просто в городе, у тебя какие-то шансы хоть есть, да, есть стены, есть какая-то защита, но то, что мы можем полагаться, а Бог говорит, надо выйти оттуда, надо выйти из этого, из этой зоны комфорта, из этой охраны, под охраны. Как вы думаете, это легко было сделать или нет? Как вы думаете, сразу они пошли, даже не усомневались, Я думаю, что это было тяжело сделать. И тоже и у них страх внутри продолжал быть. Но Бог хотел испытать их доверие, когда народ израильский прославлял его. Бог посеял вражду в вражеском войске, и враги начали перебить между друг другом и перебили всех. Как в мультиках такое возможно, да, когда вы начала врагу. Вы приходите, а враг уже повержен, уже ни одного человека нету живого. Вы видели такое? Для нас это кажется что-то нереальным, но написано, что Божий мир приходит к И Бог ответил на эту нужду. И еще 29-30 стих написано результат этого, этого сражения. И был страх Божий на всех царствах земных, когда они услышали, что сам Господь воевал против врагов Израиля, и спокойно стало царство Иосафатова, и дал ему Бог его покой со всех сторон. Написано, что Бог дал мир и спокойствие для этого царства, братья и сестры. Когда напал этот страх, они потеряли этот мир, но Бог сделал так, что этот мир вернулся обратно им. Еще таким удивительным образом, который вообще никто не мог представить. Еще хочу прочитать из Нового Завета текст, это Матфея 6 глава, с 31 по 34 стих. Написано, «И так не заботьтесь и не говорите, что нам есть, и что нам пить, или во что одеваться, потому что всего этого ищут язычники, потому что Отец ваш Небесный знает, что имеете нужду во всем этом, ищите же прежде Царство Божие и правды Его, и это приложится вам». Братья и сестры, Актуальные вопросы такие, да, что нам есть, что нам пить, во что одеться, наверное, тоже. Каждый день вот такие вопросы задаем. И когда я прихожу домой с работы, я тоже первым делом я спрашиваю Катя, что мы будем кушать сегодня. Она говорит там картошку с мясом, такой, фух, все хорошо, мир на сердце, мир спокойно. Но тут не говорится о том, что не заботиться об этом, то есть не не думать о том, что что мне пить, что мне есть. Почему говорится об этом? Почему я не должен это ставить на, это, на, первый план в своей жизни? Потому что Бог знает нужды ваши. И о чем вы нуждаетесь, написано так. И на что нужно обратить свое внимание? Написано, что на то, чтобы искать Царство Божье, чтобы Царство Божье было на первом месте. А ваши нужды и переживания на второстепенном уже где-то ниже. Я не говорю о том, чтобы, чтобы мне не работать, или мне не ходить в магазин за покупками, то есть мне все будет самому приноситься домой. Холодильник открываешь, взял что-то, потом закрываешь, на следующий раз опять, а там все возобновилось, да? То есть такого не будет, да. Но Бог говорит, что не ставить на первый план свои заботы, свои нужды, именно те заботы, которые будут забирать у вас мир в сердце, которые будут забирать до спокойствия вашей души. И в конце хотел бы подвести итог, как обрести этот Божий мир. Первое, о чем мы говорили, это не заботиться, то есть не тревожиться о чем-то земном. А написано э, искать Царство Божьего. И второе это в молитве и прошении открывать свои нужды перед Богом. Потому что Бог знает ваши нужды. Если вы будете Ему приносить свои нужды, Бог будет отвечать на них. Написано с кротостью, да? С кротостью делать это не быть конфликтным. И написано, что и мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. Братья и сестры, давайте будем молиться. И у кого есть какие-то переживания, возможно, вы можете молиться об этом. Можете открывать свои сердца перед Богом и говорить ему о своих нуждах, своих переживаниях.